Thank you.

Рядом, а мы без не поспевали, таночки потанцевали, а дедушка Мороза не мальчиком. Давайте мы все раздевки его поставим. Бежит, бежит дорога по полям через лес, ведет, ведет дорога к мосту чудес своей заветной цели достигнем да, мы, друзья, где нужные желания, там отступать нельзя, где добрые желания, там добрые друзья. мне сказали, что меня ребята ждут. Вы снегурочку узнали? Да! Гости все меня зовут. Я пред вами тут, как тут. Будет здесь. У нас сегодня много шуток. И затей мы на праздник новогодний приглашаем всех друзей. Слышите, ребята? Как кто-то спешит к нам?

А ты пока посторожи волшебные часы. Вот тебе ключик от часов. Смотри, не потеряй, а я скоро вернусь. Ребята, скажите честно, вас, мыши, не беспокоят? Нет? Ой, какие же вы счастливые! А мне они просто жить не дают. Только сядешь в книжку почитать или телевизор посмотреть, а эти мыши уже тут как тут. Леопольд, выходи! Выходи! Вот ты <music> Вот заснуть нам, братцы, не дает. Я Но не мочу все заботы лишь о том, Как свести скорей шаг с тем, как дом. Мы отважны, мы бесстрашны, мы сильны, И не тревожит нас каждый крыльцовый А когда в душу мы, когда вот так, наказано наступать на хвост. Иногда я тоже могу выйти из себя и показать зубы и когти. часы, а без их волшебного боя Дедушка Мороз не придет к нам на праздник и Новый год никогда не наступит. Что же нам теперь делать? Абсцапок! Что? Абсцапок! Знаете что? Нужно проучить мышку. А давайте устроим на мышку ловушку. Да! Для этого нам нужен самый сильный, ловкий и умелый из вас. Ребята, кто из вас самый сильный волк в Сейчас проверим. Вставайте все на ножки. Мы с Леопольдом будем показывать вам движения. А вы попробуйте их повторить. Кто из вас лучше всех исполнит движение, того и выберем. Договорились? Тогда все вместе шагаем дружно на месте. Когда не стой на месте, а шагай с друзьями вместе. Кто Почти в друзьях отбили, не ошибется, и хватит, никогда отбили. не ушибется. Если даже будет прыгать, на скаку ногами прыгать. Ну а Попрыгали. если упадет, сразу Попрыгали. встанет и пойдет. Если Попрыгали. нравится тебе, Попрыгали. то делай так. Если нравится тебе, то делай так. Никогда не стой на месте, а шагай с друзьями вместе. Кто в друзьях не ошибется, никогда не ушибется. Если даже будет прыгать, на скаку ногами прыгать. А если упадет, сразу встанет и пойдет. Если нравится тебе, то делай так. Если нравится тебе, то делай так. Подружились! стой на месте, а шагай с друзьями вместе. Кто в друзьях не ошибется, никогда не ушибется. Если даже будет прыгать, на скаку ногами прыгать. Ну а если упадет, сразу встанет и пойдет. Если а нравится тебе, то понимаю, делай может. так. Если нравится тебе, то делай так. И подружились. Садитесь все на свои места Ну, Леопольд, выбирай Кто из ребят самый сильный, ловкий и умелый А я пока приготовлю ловушку Берем веревочку Делаем петелечку Надеюсь, мышка попадется Вот тебе веревочка Держи крепко как только мышка станет в кружочек, сразу тяни за веревочку. Ребята, а как же мы заманим мышку в ловушку? Сыра! Сыра! Правильно, мышки очень любят сыр, но, к сожалению, сыра у меня нет. Но кое-что вкусненькое найдется. Надеюсь, мышке понравится. А мы, будем с вами, а мы будем сидеть с вами в засаде и пугать мышей. Вы умеете пугать? Да! А давайте все вместе попробуем. Ножками потопали, ручками похлопали и закричали. Молодцы! А теперь сидите тихо и ждите моей команды. Как только я махну рукой, сразу начинаем пугать мышку. Договорились? Жан, ну что, ребята, прости Лучку на первый раз? А -а -а -а! Ну ладно, прощай. Только чуть не И с Леопольдом помирись. Самое приятное, это когда у нас с мышами наступает мир. Стало солнце красным, не могу быть долго злым. Добрый я ужасно. Разошлись пути дорожки, может встретиться опять Кошки, мышки, мышки, кошки, надо. Новый год придет к нам в гости, а с ним и дедушка Мороз. Слышите, ребята, бьют часы 12 раз, а это Це вже краще вона, це вже краще. Крізь сніги, крізь завілю, крізь миків я йшов малят. Заліпило очі й вуха, але встиг до вас на свято. встиг дідусь, на свято. Не запізнився ні. Мої жвілюбі, які красиві, всі сьогодні нарядні, підросли за цієї рік. Здрастую, дідуси, морози. Здрастую, нученько, Здравствуй, снігунько. Дідусе, дідусе подивись, яка гарна ялиночка у наших малях. Ой, гарна, дійсно, гарна. І курки різнокольорові нависто. Подобається вам ялинка. І мені не подобається гарно. Але ж вогники святкові на ній не горять. А я старий і забув зовсім. Але, малята, щоб вогники на ялиночці засяяли, мені знадобиться ваша допомога. Допоможете дідусь у морозі. Бо yeah! ну, давайте спробуємо. Спалахне ялинка зразу. Ще, що скажемо всі разом. Рахувати вже навчились, а тепер давайте всі разом. Три чотири, ярити, голям. Ой, горні ж віхто. А ну моля та вставайте рівнічки піші сюди, до ялиночки підходьте скоріше. Так, і давайте всі носом подмухай на нашу красуню, щоб погнити ще й собі. А давайте разом. А ще сильніші рух. А ще сильніше! <звук> ну досить, досить, а то ще полити Одесу наша ялинка. Що робити тоді буде без ялиночки? Дідусе морози. А ми з валяками просимо тебе затанцювати біля нашої ялиночки. О, янученька, ну що ти таке вигадала? Старий же дідусь витанцювати. Правда, старий малят? <звук> Ось бачиш, старий дідуган, куди мені тут А Який же він старий? Он який ще молодий. Правда, молодий дідусь? Щось я вас не зрозумів. Хто я старий, для других молодий, для одних старий. Добре, малют, затанцюю для вас. Але за однієї умови. якщо ви станцюєте зі мною, будемо танцювати сім. А давайте зробимо три кроки назад, щоб Ви Так. що сидіти готові? मई हर छोटो प्रमा